А вы знали? Интеллект у медведей почти как у обезьян. Медведи также придумывают разные уловки, чтобы раздобыть себе еду и защитить свою территорию. Например, бурые медведи используют камни или палки, чтобы добыть приманку из капкана и при этом не попасться. А белые медведи во время охоты закрывают свой черный нос лапой, чтобы не выделяться на снегу. А завоевав себе участок, они оставляют по его краям царапины на деревьях и придвигают к каждой из них камни или бревна. Так они показывают своим сородичам, что эта территория уже занята. Если вам было интересно, то подпишитесь и поставьте лайк. Со мной вы узнаете много нового.